получается, э, ну, деньги за охрану, получается, да? Ну, да, я тоже смотрю за то, что смотрят за машину. Вы смотрите? Да. И что, если что-то украдут, то что тогда? А, ничего не украдут. Ну, если стекло разобьют. то вы маленький участок. Не, я, я, я имею в виду, что если... А если на здоровом участке, там усмотрели, а то же что видно. Не, ну я имею в виду стекло, если разобьют, вы заплатите? У нас тут ничего никто не бьет. Ну, а знаете, это? знаете как? Это как говорят, у нас тут ничего не воруют. А потом, когда украли, говорят, ну, случилось. Ну, не, нет. Ну вы если что-то украдут или разобьют, компенсируете? Начальство компенсирует. А кто у вас начальство? Скаченко есть А кто этот скаченко? Парксервис. Ага, это вы к парксервису относитесь? Да, да, да. А чего у вас этого жилетки нет? У меня жилетка есть, но ну, я стал ее носить. А здесь жарко, она воздух не пропускает. А, -а, -а. В магазине будет. Понятно. А, я, а... Там на собой буду издеваться. А вам парк какие-то удостоверения выдает? Пока нет. Через месяц должны голубым цветом покрасить для инвалидов. Да, да. Должны... Так, а вы знаете, что по закону, если на парковке не покрашено синим цветом, то это не есть парковка? Нет, синим цветом это для инвалидов. Тимошенко было, было кори, э, розовым или желтым цветом. А сейчас Янукович, Синевский, это для инвалидов. Ну хорошо. А делаем? А, а знак этот, платная парковка где? На реставрации вот стол поставил. Так а если нет знака, значит не платная парковка? Вот на реставрации знак. А, знака нет, потому что он на реставрации? Да, да, его тут позволят. Так а если нету знака, значит платить не нужно? Это знаете. С... что вы мне представили? Я у вас не деньги требую. Нет, я хочу заплатить. Просто пытаюсь выяснить, нужно платить или нет. Уже не нужно, платить. А чего? Не надо. А сколько стоит парковка? Не знаю. Вы закончитали закон читали Ничего не читал. В городе так гривен час. Если ты на рабочее место приехал, 10 рублей в день. Ага, Приморская зона 7 рублей в час. А как же вы знаете на работу или не на работу? Приехал, сказал на работу, а на самом деле не на работу. Не, ну это же в основном на работу свои проезжают. Ну в общем на глаз, да? На доверии все. Или в банке, или в аптеке, или там офис, стоит, или в награбанке. Все на доверии все на доверие. А как же этот Сыченко ваш вас отправил деньги собирать, если знака нет? Знак сняли два дня назад. Ну да. А смотрите, получается так. Знака нет, этой синей линии нет, бейджика нет, удостоверения нет. А за что деньги туда? Так получается, что на знаке было 10, 15, 25, надо... 15, 25, 50, писали. Ага. Ну да. да. Ну и что, платят в основном люди или не платят? То как? То как? И знать было, и разметка. То ли разметка была все. То есть так, и разрешил, начали строить. Ага. Гулли изобретил, перестал. И разметка по всему... Ну да. Послед а очередь... что такое ИТПЧ? А? ИТПЧ, это что такое? Вот это? Да, ИТПЧ. Инвестиционная торговая палата Черного Львовича. Это вот он, паркинг, это его, то его магазин, все это его. Одного человека. Ага. Так это получается не парк сервис, а это какая-то инвестиционная палата. На стройке сейчас вот сейчас это самое, чтобы заезжали машины, я сейчас на стройке работаю. А работал здесь, когда было все нормально, размерки были все. Ближе. Сейчас когда сделаю, вот это... Так вы уже сейчас не в парксервисе, да? Сейчас уже нет, но сделают они разметку, все, поставят опять знаки и буду работать здесь. Ага. Стойка расширяться не будет. Так вы сейчас пока что на въезде в стройку заведуете, да? Да, да. но я вот перекрыл, да, на въезде в стройку. Ага. Так вы вообще, по сути, за въезд в стройку деньги брать не можете. Это вы уже так от себя немножко зарабатываете, да? Стройку здесь тоже не заряжает. Не, ну я имею в виду Кроме за, он за... Мазал, Да, да. Ну, До заезд тража. я имею в виду сюда. Это вы уже немножко от себя берете. Да? И кто дает, и все, кто ничего не дает. Ну хоть кто дает, то, кто -то от себя, да? Но от себя дает, да. Понятно.